Родилась ты у моря во дворце. У моря во дворце. Неужели? Да, поверь, и в 3 года ты ездила верхом. Я с 3 лет верхом? На лихом Жеребце. повар ваш от твоих насмешек сник. Он был сброшен в пруд. Нрав был дик. Нрав был крут. Но ты послушно, все знали во дворце. Была лишь при отце. Забыто все тобой. Мы научить тебя должны жить новою судьбой. Начнем немедля. И просто плечи распрями. Вот ты идешь, а ты плыви. Но глупый вид, наверное, как скверно. Лодкой вдоль реки. Слегка поклон. А что потом? Жди поцелуй руки. Помни страхом вопреки. Коль это мне не сложно, ты сумеешь тоже. Ты как будто вспомнишь, ты Это сможешь. Шаг за шагом делай, вот как и я. И научишься шутя. Сядь прямо, локти так прижми. Ты мясо ешь, как варвары. Но мясо не любили мы. Вот это тон Романовых. Вот самовар. А вот икра. Десерт и спать пора. Рано плохо все пока. Коль это мне Коль не он сложно, всё это ты может, сумеешь ты тоже. сумеешь Просто тоже. мне не смело. И это сделай. Это ведь не сложно. Это факт. Груди только первый шаг. Так, запоминаем царскую семью. Вот видишь, князь Потемкин, Князь Кропоткин. доктор Боткин О. и старый дядя Ваня, пивший водку. Ясно, Аня? Нет. Поэт наш Пушкин, Было. Мал. граф Анатолий, много спал, граф Юрий. Был ценитель шляп. И был в еды безвольный раб. И у него кот желтый был. Я этого не говорил. Коль ты все это можешь, я сумею тоже. Как ты угадала? Я просто знала, я сегодня стала вдруг другой. Ты нам и нужна такой. Коль это нам не сложно, это всё не ты сложно, сумеешь я тоже. сумею Брось тоже. сомнения смело, и это сделай. Это ведь не сложно, это факт. Ты ведь тоже сможешь. Это просто Труден только ты.